Всем привет! Вы на канале Советы для дома. Друзья, сегодня разберемся, как правильно и быстро разморозить морозилку. Если у вас в морозилке уже вырос ледяной сугроб, не переживайте. Через несколько минут вы узнаете, как вернуть ей чистоту и порядок без лишних усилий. Способ, который я покажу, очень простой, но если вы о нем знаете и хотите попробовать что-то другое, или если вдруг у вас под рукой чего-то не будет, то на эти случаи расскажу и про другие варианты, как можно разморозить холодильник. Первое, что нужно сделать, это выключить холодильник из розетки. Все, что хранится в морозилке, достаем. Эти продукты вы можете переложить в холодильник, если их немного и в холодильнике хватит для них места, а можете сложить в таз. Чтобы продукты не разморозились за то время, пока вы будете размораживать морозилку, вынесите таз в прохладное место и накройте его сверху полотенцами или теплым одеялом. Так холод сохранится лучше. Под морозильную камеру желательно постелить полотенца или газеты, чтобы вода не растекалась по кухне. Я ставлю под морозилку противень, а вот в это углубление кладу тряпочку. Вообще сюда вставляется специальная лопаточка, но у меня ее нет. Идея такая, что когда морозилка начнет таять, вода по лопатке или по тряпке будет стекать в противень, и пол вокруг холодильника останется сухой. Теперь переходим к основному способу. Размораживать сегодня морозилку я буду кастрюлей с горячей водой. Все просто. Берем кастрюлю, наливаем в нее кипяток и ставим внутрь морозилки. На самый низ морозилки ставлю несколько пластиковых лотков, чтобы в них стекала вода, когда морозилка начнет оттаивать. Дверцу закрываем, чтобы пар оставался внутри. Ящики я буду мыть в ванной. Так намного удобнее, чем мыть их в кухонной раковине, потому что раковина небольшая, и во время мытья ящиков очень много воды разбрызгивается и разливается вокруг нее. Поскольку ящики очень холодные, не начинайте их мыть сразу. Дайте им минут 5, чтобы они немного нагрелись. Потом нужно начать мыть ящики холодной водой и постепенно повышать температуру. Для мытья ящиков использую мягкую сторону губки, чтобы не поцарапать пластик, и средство для мытья посуды. После мытья споласкивайте ящики от остатков мыла. И хорошо вытирайте их насухо. Теперь их можно оставить и переходить к мытью морозилки. Пока вы будете ее мыть, ящики полностью просохнут. Пар очень хорошо работает, он мягко нагревает стенки, и лед быстро начинает таять. Смотрите, у меня уже некоторые куски льда сами отходят. Если у вас, как и у меня, в морозилке толстый слой льда, не забывайте менять воду по мере ее остывания. Когда остынет, просто наливайте новую порцию кипятка в кастрюлю. В среднем вся разморозка занимает от 20 до 30 минут. Здесь, конечно, время зависит от толщины льда. Смотрите, как хорошо все размораживается. Лед тает и прямо кусками отваливается. Вода, которая капает по тряпочке, стекает прямо в противень. Вокруг все сухо, и этот процесс происходит достаточно быстро.
У меня уже почти все отошло, поэтому достаю кастрюлю с водой из морозилки. Выливаю воду со льдом из пластиковых лотков и начну мыть. Для очистки льда не используйте нож или острые предметы. Я знаю, очень хочется ускорить процесс разморозки, но так можно повредить стенку или даже фреоновый контур, и тогда холодильник перестанет работать и его придется менять. А это совсем не то, чего мы хотим. Убирать подтаявший лед вы можете или руками, или старой пластиковой картой. Есть и другие способы, как быстро разморозить холодильник. Первый. Вы можете использовать фен для волос. Теплый воздух быстро растопит лед. Только не нужно греть феном сильно близко и в одном месте, чтобы не перегреть пластик. И делать все нужно очень аккуратно, сверху вниз, чтобы вода не попала на фен. Второй способ – это использование вентилятора. Поставьте его напротив морозилки, и весь лед очень быстро растает. Ну и третий вариант – это просто оставить дверцу морозилки открытой. Отключите холодильник от сети, достаньте продукты из морозилки и откройте дверцу. За 5-6 часов все растает само. Когда весь лед растаял, нужно насухо вытереть морозилку. Если у вас в морозилке есть посторонние запахи, то чтобы их убрать и освежить морозилку, возьмите небольшое количество воды, добавьте в воду немного соды и этим раствором протрите морозилку. После мытья оставьте морозилку открытой минут на 10, чтобы вся влага из нее точно испарилась. Это предотвратит быстрое образование нового льда. После этого включаем холодильник в сеть и ждем, пока он остынет. За это время можно загрузить продукты обратно в ящики. Чтобы лед больше не появлялся так быстро, не ставьте в морозилку теплые продукты, проверяйте уплотнительную резинку на дверце. Если она неплотно прилегает, воздух проникает внутрь и появляется иней. И где-то раз в 3-6 месяцев делайте плановую разморозку. Вот и все. Морозилка снова чистая, свежая, без сугробов и неприятных запахов. Напишите в комментариях, каким способом вы обычно размораживаете холодильник. Возможно, у вас есть какие-то свои хитрости. Если видео вам понравилось, ставьте лайк и подписывайтесь на мой канал. Всем спасибо за просмотр. До встречи в других видео.